Ебать. Ебать. Нет, нет, нет! Придурок. Блядь. Нихуя. Огромный багажник бензина и постоянно его расходовать, и постоянно ускоряться. Нет, ёб твою мать! Нет, блядь! Ёбаный в рот. Исторический прорыв, который повлияет на развитие всей мировой энергетики. Китай сообщили о начале полноценной добычи газовых гидратов. Иначе этот источник... Ой, ой, блядь, ой, ой, жизнь. Подожди, перезвоню, тут авария жесткая.
Ё-мать. Блядь! Охуеть. Блять! Блять! А! Осторожно, Саша. Немного огня, немного огня, тебя может пошевелить в блеске обмана. Ты что, долбоёб? Ты чё, блядь? Ты чё, дебил, блядь? Пиздец. Ёбаный в рот! Make emergency repairs, make temporary repairs for salvage. In the eye of a storm, Oh, shit. it's unpredictable how short it will be. Петля закрывает цветочек. Мама, Ёбаный дебил, блядь. охренеть. Сейчас в российской столице плюс 5, атмосферное давление повышенное, 752 миллиметра ртутного столба.
Ох ты своя. Una consonante. Очень похож на маленький ноутбук золотистого цвета. Когда помещается на ладонь, у него есть вращающийся на 180 градусов сенсорный экран диагонали 5 дюймов, также клавиатура, динамик и высокочувствительный микрофон. И, блядь, там спец-то. Ёбаный в рот. Хорош, парни!
Блядь, сука!